Ви дивитесь місцеві новини до нас. В редакцію надходять різні пропозиції по покращенню нашого життя. Сьогодні, наприклад, активна людина в нашому місті надала таку пропозицію: як саме вселити в пусті квартири з містом родону людей, які стоять на квартирній черзі, і при цьому не потратити бюджетні кошти. Далі пряма мова. Я бы хотел дать распредложение нашим депутатам и представителям власти города по поводу квартир, которые в данный момент легли материальным грузом на бюджет коммунальных служб и на бюджет города соответственно. То есть это 80 квартир, которые достались исполкому от людей, которые получили новые квартиры в домах по противорадиационной защите населения. И, соответственно, эти квартиры сейчас с весны месяца лежат непосильным грузом, скажем, на коммунальных предприятиях и на бюджете города. 80 квартир ежемесячно в отопительный сезон тянут на себя около 1000 гривен. То есть на протяжении 6 месяцев, то есть отопительный сезон города, это будет полмиллиона гривен. Открыв справочник по санитарным нормам и правилам, я посмотрел мероприятия противорадоновые. То есть это всего лишь два мероприятия. Первое это вентиляционные отверстия в подвалах ну что это не очень дорого. И вторая – это э, бетонная стяжка полов, предварительно положив газо- и гидроизоляцию. То есть на данный момент это будет стоить ну, в пределах 4-5 тысяч гривен. Я предлагаю э, разрешить людям э, выдавать ордера, если они э, возьмут на себя, э, скажем, эти устранение этих, скажем, мероприятий противорадонового характера. То есть люди за неделю все это могут сделать и, соответственно, сразу начнут уже принимать решения по своим квартирам, став владельцами и так далее. У нас на сегодняшний день очередь... желающих отримати жилью от исполкома в порядку 400 человек. То есть, я думаю, більшість вложить небольшие свої деньги для того, щоб стати власником квартир в жовтих водах. Ну що ж, ми сподіваємося, що міська влада почує і цю пропозицію. А також ми сподіваємося, що телеглядачі почують думку міської влади з приводу даної пропозиції. Будемо також чекати.